Вторая арка. Вырезал и приварил новую арку. Повырезал там так само, как и ту сторону. В общем, все делал. Получается, тоже эта сторона была вроде получше с виду. Но когда подгнившее все пообрезал, то получается то же самое. Ничего там не осталось. Тоже придется с жигулевской арки перекраивать что-то. Получается. По всей длине нету. И тут еще надо менять вот это крыло. Не крыло, низ крыла. Ремонтную вставку. Тут пока не приваривал. Вот это ремонтная вставка. Ее надо сразу тоже как-то примерять. Расчистил шпаклевку, чтобы можно было что-то понять, что тут наварено, намазано. Шпаклевка была тут потресканная. Что-то вваривался кусочек. Потом дальше тут уже пошел нормальный металл, ну более-менее ровно все пошло. Повырезал все ненужное. Поприхватывал деталь, подгонял ее. Получается, подогнал, чтобы был и скос и с одной стороны небольшой, и с другой стороны, что как бы не складухи, немного разделил, чтобы с той стороны была небольшая нескладуха и с этой. Потому что то ли кузов из-за того, что битый, или из-за того, что деталь может чуть-чуть не такая. Но вот тут вот явно видно, что деталь не такая. Из-за штампа вот зарезали так угол немного. Вот так в итоге как разделил, то более-менее получилось нормально. И тут осталась нескладуха большая, что завалено туда. То оно получается вот так вот оно должно стоять. Вот идет где-то до этого места идет правильно. И потом идет завал, и тут конкретный завал. Вот видно по двери должно быть вот так вот. А тут завалено сильно. Придется вырезать и приваривать ровно, чтобы меньше шпаклевки было. Тут не встык сделал. Не встык делал,
нахлёст. Потому что тут нормально встык нельзя сделать. Но все равно я заварю в итоге как сплошным швом, оно будет монолитом. И на жесткости тут будет нормально. А тут деталь слабая. Вот тут заварю сплошным швом, где слабая деталь, а потом болгаркой прорежу, так прорез этот, чтобы под герметик было, чтобы со стороны было, было незаметно. И тут сейчас вот так вот начну прихватывать с середины. С середины пойду в эту сторону. Прихватывать, пока не получится сплошной шов. Но сплошным варить не буду, буду прихватывать так, чтобы был сплошной шов в итоге. А в эту сторону пока не буду варить вообще. Заварил. Тут латку наложил другую. Поровнее сделал, потому что сильно завалено было вовнутрь. Теперь с этой латкой тут шпаклевки будет минимальная. Вид снизу этого же крыла, вернее куска крыла, что я варил. Вот снизу теперь надо заварить. Получается, я все повырезал, осталось вот кусочек. И с этой стороны остался кусочек. Вот тут вот получается где-то крыло кончается. И как раз и вот это теперь вырежу. Тоже оно и гнилое, и погнутое. Оно еще видно при аварии тут пострадало что-то. Что-то тут рихтовали, но оно все погнило. В общем, вырежется. Получится, что низ крыла тоже будет все новое. Заварил низ крыла. Погрунтовал подпорожник этот. Все, теперь можно возвращаться назад к заднему крылу, арку варить из зад. Заварил внутреннюю арку, погрунтовал. И так по всему кругу, полукругу.
Теперь остался задок теперь. Повырезал все гнилое. Вот что тут было. Одноразовый стаканчик мыши затащили. Сделали там гнездо, видно, обмывали что-то. Позаваривал задок. Все пошпаклевал. Погрунтовал. Грунт 5+1. Ну и все, продолжение следует.